В эфире выпуск новостей на телеканале Бтб в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко встретится с президентом России Владимиром Путиным в Милане через шесть дней. Об этом глава украинского государства сообщил во время рабочей поездки в Харьковскую область. Также во встрече примут участие канцлер Германии, премьер-министр Великобритании, Италии и лидеры Европейского союза. Президент Украины прогнозирует сложный переговорный процесс. Он добавил, что вопрос энергетической безопасности будет обсуждаться с Путиным наряду с мирным планом и проверкой выполнения минских договоренностей дуже зараз до того, Мы очень близки сейчас к тому, чтобы урегулировать вопрос газового спора с Российской Федерацией. Я думаю и я надеюсь, что значительный прогресс будет продемонстрирован 17 октября в следующую пятницу в Милане где среди других вопросов, среди вопросов мирного плана, режима прекращения огня, проверки выполнения договоренностей, достигнутых во время подписания Минского протокола и Минского меморандума, одной из основных тем будет вопрос энергетической безопасности. Одной из основных тем будет питание энергетичной также Петр Порошенко сообщил, что демобилизация солдат срочной службы будет проведена только после установления устойчивого перемирия на Донбассе. Сейчас возможности для демобилизации нет, отметил президент Украины. Более 500 человек остаются у террористов в заложниках, сообщил глава украинского государства. Согласно условиям Минских договоренностей гарантируется обмен всех заложников между Украиной и сепаратистами. 8 сентября Петр Порошенко заявил, что после перемирия удалось освободить 1200 украинских пленных и заложников. Украина получит достаточное количество беспилотных летательных аппаратов для мониторинга границы с Россией, заявил президент Украины Петр Порошенко. Количество беспилотников будет таким, что они смогут 24 часа в сутки через инфракрасные приборы мониторить всю территорию вокруг опасной зоны и вдоль государственной границы между Россией и Украиной, чтобы прекратить поставки новой техники и оружия новых наемников, подчеркнул глава государства. При этом он уточнил, что первые такие летательные аппараты из Австрии в Украине уже прибыли. На следующей неделе ожидается поступление из Германии и Франции. Около 13 тысяч единиц военной техники было восстановлено в Украине за последние пять месяцев, заявил премьер-министр Арсений Ценюк во время визита на Николаевский бронетанковый завод. Тысяча единиц уже сейчас изготовлено и модернизировано предприятиями Укроборонпрома. До конца текущего года только Укроборонпром поставит 250 дополнительных единиц военной техники. Национальная гвардия в целом полторы тысячи единиц. Поставка до конца текущего года еще 600 машин. Также премьер-министр отметил, что необходима не только военная техника, но и обучение. Поэтому вместе с Национальной гвардией правительство прорабатывает идею создания военно-тактического подготовительного центра в Киевской области для подготовки наших вооруженных сил, отметил Арсений Яценюк. Украинская армия переживает процесс восстановления. Доказательство этому события на передовой и в тылу, заявил вице-премьер-министр Украины Владимир Гройсман в эфире одного из телеканалов. За месяц действия режима прекращения огня удалось построить линию столкновения, защитное сооружение, начать серьезный процесс восстановления войска и военной техники, отметил вице-премьер. А также предпринят ряд шагов для повышения боеспособности украинской армии. Украина имеет широкую международную поддержку в укомплектовании и подготовке военных. Минобороны расширит сотрудничество с общественными организациями. Сегодня соответствующий меморандум подписал заместитель министра обороны Петр Мехед и руководитель общественной организации содействия вооруженным силам Украины Николай Голев. В соответствии с договоренностями общественные организации смогут официально проводить военную подготовку бойцов для вооруженных сил, а также формировать отряды территориальной обороны. Именно по итогам сегодняшней конференции мы набросаем план совместной работы, чтобы не распылять усилия общественных организаций, а каждая общественная организация выполняла свою задачу в этой системе. Воспитанники, а также взрослые бойцы, которые готовятся каждый день. И сегодня в это время тоже готовятся десятки людей в наших центрах подготовки. Силы АТО готовы отвести тяжелую технику от линии конфликта на Донбассе согласно минским договоренностям, однако только после аналогичных действий боевиков. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Уже подготовлены площадки и маршруты отвода. В СНБО выразили надежду, что боевики выполнят условия Минского соглашения. Напомню, ранее так называемый премьер самопровозглашенный ДНР заявил, что с субботы в регионе должен установиться режим тишины, а через пять дней они начнут отводить технику. В зоне АТО во время вооруженного столкновения с боевиками погиб один пограничник, сообщили в СНБО. 10 октября в районе Докучаевска Донецкой области террористы из стрелкового оружия обстреляли колонну Госпогранслужбы. Пограничники открыли ответный огонь, боевики бежали. В отдельных пунктах зоны АТО террористы продолжают провокации. В Донецке боевики прибегли к очередной неудачной попытке штурма аэропорта. Наши военные нападения отбили и нанесли террористам существенные потери. Также боевиками были обстреляны из установок град и минометов позиции украинских военных в районе поселка Пески и северно-восточной окраины города Дебальцево. Кроме того, в районе Авдеевки террористы неудачно пытались атаковать взводный опорный пункт сил АТО. Нападение было успешно. В результате обстрелов террористами на Луганщине есть раненые и один мирный житель погиб, сообщает в Луганской области администрации. За прошедшие сутки террористы продолжали регулярно обстреливать контролируемую вооруженными силами Украины территорию области. В частности, под постоянным огнем находится город Счастье. Неспокойно в Донецке. Слышны залпы, артиллерии и взрывы, сообщают в городской администрации. Накануне в Донецке в результате артобстрелов погибли три мирных жителя. И еще четверо получили ранения, сообщили в горсовете. В ночь на 11 октября не прекращались обстрелы Куйбышевского района. И как сообщает горсовет, в этом районе города в результате артобстрела погибли двое местных жителей. И в результате попадания снаряда полностью уничтожен один частный дом и несколько строений повреждены. Из-за на коммунальном предприятии Вода Донбасса возникли перебои с водоснабжением в четырех районах. Украинские военные, защищающие Донецкий аэропорт, записали видео в ответ на дезинформацию террористов в сюжетах российских телеканалов. Наши герои предлагают боевикам покинуть Украину. В противном случае им придется возвращаться на родину в Российскую Федерацию грузом 200. Парни, вот обращаюсь к вам, сколько вы еще будете ложить здесь своих людей? Человек 500 положили уже здесь. Не надо так делать, не надо рассказывать, что вы тут будете цеплять флаги и все остальное. Мы тут будем держать, держать и держать, и потом еще будем дальше проходить. В Донецке боевики продают российскую гуманитарную помощь местному населению через магазины. Об этом сообщают в СНГО. Помощь из гумкомвоя России, который зашел в Украину в конце сентября, населению не выдавалась, а находится на составах под охраной боевиков. Для дальнейшей продажи террористы передали часть гуманитарного груза в магазины Донецка. Парламентские выборы в Донецкой области состоятся на территориях, подконтрольных украинским властям. Об этом сообщил новоназначенный председатель Донецкой облгосадминистрации Александр Кихтенко. По его словам, выборы проведут там, где это возможно. Донецк для этого завоевывать не будут, отметил Кихтенко. А также он добавил, что намерен наладить тесное и эффективное сотрудничество между военными, местными органами власти и гражданским населением. Это в итоге даст положительный результат. Среди основных своих задач руководитель области видит обеспечение социальности Защиты людей, создания новых рабочих мест и борьбу с коррупцией. Следственный комитет России отказался приобщить к делу доказательства невиновности Надежды Савченко. Об этом заявил адвокат украинской летчицы Марк Фегин. Речь идет о вопросе бойца батальона Айдар Тараса Синяговского. Обвинения опираются на его показания, в которых он утверждает, что Надежда Савченко корректировала огонь 17 июня в день гибели российских журналистов. При этом в Следкоме заявили, что Синяговский погиб. Защита Савченко разыскала бойца. Он подтвердил, что показания давал под давлением в плену. В Следственном комитете посчитали, что эти показания не имеют юридической силы, сообщил второй адвокат Савченко Сергей Полозов. Он возмутился, цитирую, «Похищение людей, фабрикация дел, фальсификация доказательств имеют юридическую силу, а сбор доказательств невиновности не имеет». Конец цитаты. Кроме того, адвокаты Лючицы сообщают о том, что заседание по ее делу 13 октября будет закрытым. И украинское правительство рассчитывает получить донорскую помощь от США на конференции в декабре. В частности, на выделение Вашингтоном невозвратной помощи для Украины. Об этом заявил министр финансов Александр Шлопак на встрече с заместителем министра финансов штатов Натаном Шитцем, которая состоялась в Вашингтоне. Также была обсуждена ситуация в нефтегазовом секторе Украины и планы правительства в отношении его дальнейшего реформирования. Отдельно были рассмотрены сотрудничество в области санкций и возвращения незаконно выведенных активов. Соединенные Штаты Америки усилят санкции против России, если она не выполнит минские договоренности в ближайшей неделе. Об этом заявил заместитель советника по национальной безопасности США Тони Блинкин. И в то же время Вашингтон готов начать переговоры о сворачивании санкций, если Москва выполнит минские соглашения. Основными требованиями являются вывод России своих войск из Украины и возврат контроля над границей украинским силам. В завершение выпуска финансовая информация До встречи.